опять заливаю свои скульптуры эпоксидной смолой. Обожаю этот материал. Он, конечно, очень вредный при работе. Нужно работать в угольном респираторе, защищать себя и так далее. Но, блин, какие же красивые получаются работы потом. Можно делать разводики всякие, прикалываться и так далее. Что-нибудь закидывать туда. Формы своих скульптур я делаю сам. Это формы, связанные с какой-то Грецией, с греческой культурой и всякое такое. Короче, вот я пшикаю огнем, леплю их сам, делаю формы сам, огромные скульптуры еще делаю сам, светофоры вешаю у себя в мастерской, расписываю большие пенисы, вот, много масок, подписывайтесь.